Давай, дядь, тащи его сюда. Это слоненок. Слоненка взяли. Смотри, это Дядь, слоненок. наконец-то. Да, да. Снимаешь? Снимаю. Так, Это я слоненок. думаю, поднять его палкой или нет. Да суров вытащу. В натуре слоненок. Ну какой, меньше кило. Ищи. Да! Ха-ха-ха! Держи. Все. Наконец-то первый слоненок. Красавчик. Ты посмотри, какой хороший. Такой, да, где-то килограмм, наверное. Отпускаем слоненка. Ай, зови мамонтов.